Сироп мультибронх облегчает кашель и укрепляет иммунитет. Его можно употреблять профилактически в сезон гриппа, ОРЗ и коронавирусов. Средство оказывает противовоспалительное, спазмолитическое, отхаркивающее и обезболивающее действие. Действие обусловлено лечебными свойствами входящих в состав натуральных компонентов: эхиноцея, чабрец, корень солодки и витамин С. А вкус малины делает прием сиропа не только полезным, но и приятным. Мультибронх Аклен.